Красиво, да? Слышно вообще, какой ветер? Давайте в самолет не буду садиться сегодня. Кошмар. Воу, воу, воу. Но он прекращается. Немножко стало темно после урагана маленького. Дорога чуть-чуть выключилась. 10 метров в секунду. Это у нас тут должен был лететь в Екатеринбург. И летит. В общем, улетел уже. Я думаю, что он летит в Пермь. Сюда.